О, любовь, любовь, сколько же характеристик дали этому безгранично объемному, широкому и глубокому понятию. Постоянно говорим о нем. Практически каждая песня так или иначе связана с любовью. Все чувственное и эмпирическое, все опытное, подсознательное и сознательное так или иначе связано с этим качеством. Даже первичное во Вселенной может быть определено именно этим словом «любовь». Ведь если представить себе, что именно Бог создал Землю, так гипотетически, сейчас опять не уклоняясь ни в какие религиозные распри, разногласия и споры о том, стоит ли быть каким-нибудь агностиком, атеистом, креационистом и кем-нибудь еще, просто гипотетически, что даже если бы Бог сотворил Землю, то в первую очередь это потому, что Он проявил любовь, потому что, будучи самодостаточным, изначально искра интеллектуального побуждения была основана на чем-то сильном, активном, действующем, и уж никак ни на чем другом, кроме как желанием поделиться просто так и бескорыстно. А это и определяется во многом любовью. Во многом любовью продиктовано желание читать и изучать французский язык всем нам, потому что этот язык любви, помимо того, что, конечно, это язык дипломатии. Добро пожаловать в видеоурок французского языка, который будет являться второй частью видеообращения «Любовь. Высшие характеристики». И в качестве аргумента по правильному, корректному определению любви мы возьмем сегодня вторую часть главы номер 13. Счастливой главы первого письма апостола Павла из Священных Писаний, из Sainte-Écriture Библии, к собранию христиан первого века в Коринфе. Мы сегодня прочитаем вторую часть этой главы. Сегодня я не похож на католического священника. Если есть нотки металла в моем голосе, то это в первую очередь для того, чтобы гармонировать с серебряным металликом моего пиджака, который скорее уж больше напоминает персонажа Star Trek «Звездный путь», чем кого бы то ни было из современного номинального или неноминального христианского мира. Без какой-либо религиозной подоплеки. Добро пожаловать в исключительно лингвистический курс французского языка с акцентом на необходимость культурно-языкового погружения для качественного и фундаментально прочного освоения того, что мы называем настоящий или реальный французский. Итак, 13 глава, стих с 9 по 13. Будет два чтения. Первое. Мы сфокусируемся на том, как правильно прорабатывать сложные слова, встречающиеся в тексте. Сложные не с точки зрения своего содержания, понимания или способности быть прочитанными. В первую очередь для ученика слова длинные, с разными наборными высказываниями, буквосочетаниями на французском языке. И второе чтение будет просто классическое чтение на французском языке, для того, чтобы вы, отточив навыки, могли посмотреть на образец и постараться попробовать сделать так же. Приступаем. Стих 9, 13 главы. Я размещу текст под видео, для того, чтобы была возможность видеть глазами. Car nous connaissons partiellement et nous prophétisons partiellement. Mais quand ce qui est complet arrivera, ce qui est partiel sera aboli. Lorsque j'étais un tout petit, je parlais comme un tout petit, je pensais comme un tout petit, je raisonnais comme un tout petit. Mais maintenant que je suis devenu un homme, j'ai aboli ce qui est propre au tout petit. À présent, en effet, nous voyons les contours étant indécis au moyen d'un miroir d'un métal, mais alors ce sera face à face. À présent, je connais partiellement, mais alors je connaîtrai de façon exacte, tout comme je suis connu de façon exacte. Maintenant, cependant, demeure la foi
le plus grand de ces trois, c'est l'amour. Et maintenant, on passe à la deuxième lecture qui va se dérouler d'une façon normale. Il faut bien le prendre comme un modèle à lire. Итак, мы сейчас читаем второй раз, для того, чтобы продемонстрировать образец нормального чтения на французском языке. Тренируемся на первом и отрабатываем, сравнивая с картинкой образом второго. Второе чтение. Car nous connaissons partiellement et nous prophétisons partiellement. Mais quand ce qui est complet arrivera, ce qui est partiel sera aboli. Lorsque j'étais un tout petit, je parlais comme un tout petit, je pensais comme un tout petit, je raisonnais comme un tout petit, mais maintenant que je suis devenu un homme, j'ai aboli ce qui est propre au tout petit. À présent, en effet, nous voyons les contours étant indécis au moyen d'un miroir de métal. Mais alors, ce sera face à face. À présent, je connais partiellement, mais alors, je connaîtrai de façon exacte, tout comme je suis connu de façon exacte. Maintenant, cependant, demeure la foi, l'espérance, l'amour. Ces trois, là. Mais le plus grand de ces trois, c'est l'amour. Итак, любовь. Высшие характеристики. Видео из священных писаний. Без религиозных задних мыслей. Лингвистический контекст изучения французского языка. С вами для того, чтобы определить подлинную сущность любви на французском языке. Читайте Библию, читайте на французском языке, изучайте французский. Хочется пожелать вам огромных успехов, сказав в завершении то, что уже привычно. Учите французский.